Терпятания в Мариуполе. Нам разрешили жить тут. Ну, дай бог здоровья всем. Космический рейнджер. Среди лучших на использовании околоземного пространства. Пидкоревич, космосу. В основе наших побед в космосе и на земле безграничная воля наших главных конструкторов. Або просто. Peace. Да. І мати окупанта, яка дуже хоче з ним зустрітися. Але є нюанс. Лікінсів господа. Ви хто такі? Я вас не звав. Йди... А це тренді бринді. Новини, як я їх бачу, і вам пропоную подивитись. Ізділя із Петніса на російському телебаченні цинічно розповідають. Маріуполь привратівся в большую стройку. Маріуполь словно одна велика будівельна площадка. Ми стр... диктаторский режим. Речь о принципах, на которых будет базироваться новое мироустройство. Заставить, принудить остальных жить и вести себя так, как это угодно гегемону. Ура! Сегодня готовы 6 новых десятиэтажек. Всем жильцам только спокойствие и уюта в новых квартирах. Нас кинули. Ну, краще навіть сказати. Просто надули. И не, и не собирались ничего выполнить. С 22 -го года, с апреля, мы жили вот здесь вот, на цокольном этаже. Английскую мову это трэш. А российскую это... Це... Большой, огромный русский мир. Вот в этом доме, да, у нас там сгорело жилье, разрушено было, ну мы вообще три жилья потеряли. Будем искать. Вот, и когда появилась первая в городе администрация Пушилина, мы поставили известно, что вот нам негде жить что вот есть такое помещение брошенное, они сказали нам, ну, как бы, на словах, то есть разрешили жить здесь. А, а ваше жилье где? Это ваше. А, ну, вообще, как бы основное, это Бахчеванжи 25, там снесен дом. Вы впевнені, что вы правильные слова? Словник новомовы. Попробуйте телеметризуйте, извините, весь Запад. Мы делимитаризуем... Ну, тобто, по-российски выходит, что не снесен. А пройшов денацификации. Сигару засовываешь, как бы, господи помилуй, господи помилуй, господи помилуй. Ух! Нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье. И это произошло благодаря Путину Владимиру Владимировичу. Мы так любим нашего президента. Ну, хочешь, зато... Ковбаски поїсти. От, грибочки мариновані олівки, рибка, сілька і горбуша, три вида сира і на різку колбаску взяв. Вітчина, салями, капчена і корейка Така на вічневі щепі сказали. От очень вкусне це блогер з каналу. Хороші люди. Спочатку він збирає гроші, щоб бомбити українські міста. Ребят, всім привіт. Ви на каналі «Хороші люди. Звісно, з вами ми делаємо хороші, добрі діла. Моя присутність Хороша. на цій події може мати сенс. Так, так. Ребята, котрому ж помагали. Это корректировщики, разведчики, которые корректируют нашу артиллерию. Да, брат. Благодарим канал Хорошие Люди за приобретение Mavic 3 Pro и радиостанции тут. Только вместе мы сила. Победа будет за нами. Ура! Ура! Очень быстро оперативно мы собрали средства. Всем огромное за это спасибо. А все для чего? Для того, чтобы потом, как герой, привозить мариупольцам Ковбасу и ищи подачка Людмила хочет очень да, сказать очень, спасибо. Очень, очень, Ребята, я вам так всем благодарна. Я читаю комменты, я плачу. Я, я не ожидала, что это вообще. Я не думаю, что это не про меня такие комменты. Я вам всем желаю Всього самого лучшого, щоб у вас все було в житті добре. Потому що у мене вже все добре, потому что ви со мною. вы мені такий подарок, такий подарок подарили. Це взагалі, ми такое, Я не знаю, навіть ви мені не представляете. Мы, Ми любимо все быстро делать. Шведесенько розбомбили місто, щоб тепер робити хороші, добрі діла. Держи, мой преданий. Байдена спасія. У мене вже все добре, что ви со мною. Але то не всі добрі справи. Як істинному путіністу. Хорошему человеку. И мне не надо ни шоколада, ни мармелада, а только маленьких детей. Да, очень маленьких детей. Маленькие сладкие э -э, детишки. Тому Вин. Ну вот, я хочу вам помочь. Ютуб канал Хорошие Люди. Я езжу деткам, вожу сладости. Сейчас пойдем, там красный бусик, я вас загружу сладостями. Почем у вас яблоки? Почем смородина? 25 килограмм. Да. Опа-па! Схожи ты на трапов, на тех самых детей. То есть наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполе уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилет просто шляхом эксперименту намагались спростувати теорию Симоньяни. Человечество стоит на пороге бессмертия. Это уже непреложный факт для всех, кто интересуется медицинскими вопросами. Наш в печень никто не вечен. А в тебе я давлю и бронежилету нема. Схоже, в бусик загрузят тебе. Идем, вон там красный бусик. Сейчас на поиски вышли не только волонтеры, но и коллеги. Стика пытань у ждунів узкого миру накопичилось. Почему отбирают, почему отжимают законные квартиры законные? Это только начало, первый этап работы в данной сфере. Та почекайте с цими квартирами. Диви, какие яблочка гарні вам везуть. Фасуем, едем к нашим бабулечкам, а, везем фруктовые гостинцы. Как Все. нам повезло с вами? <laughs> Хватит, хватит, хватит захваливать. За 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 Так, з ним, з Путіним, з Росією, яка російські збройні сили не бомбять міста, і об би всім хорошо відомо. Як з'ясувалося, вони просто розчищали територію під трамвайне депо імені ВВ Путіна. Щоб будувати... да, нужно сначала снести. Путин по видеосвязи торжественно открывает трамвайное движение в Мариуполе. Для этого туда согнали ветеранов в орденах в сопровождении надсмотрщиков из администрации. Людоед разрушил город до основания. Самое дешевое чтобы стеси. Это война. Понимаете, мы же поверили, мы же мы пережили все вот это вот происходящее в городе, выползли из подвалов. А тут бац, радость. Трамвай. Звук трамвая – это символ возрождения жизни. Всем привет. Трамвайный звонок но звучит на улицах Мариуполь. Бомжи, нас да. ничего не осталось. А что нам остается? Нас же освободили. Кроме этого, чтобы освободить территории, это должна быть мясорубка. Как можно больше людей перемолоть. Нас же освободили, освободили. Понятно. Власти есть, есть. Кому верить? Не, ну, если вас освободили, то верить, напевно, треба трамвай. В этом году впервые снова они услышали музыку трамвая. Это его музыка. Это она звучит в аду. На каждом трамвае написано Санкт-Петербург, Мариуполь, города-побратимы. И вот это праздник. Это праздник. Доки я потреную танец до особливої події, на яку мы все чекаємо, у вас сейчас час написати коментар. Уважаемый Владимир Владимирович, мы жители города Мариуполя, слева берега, район стадиона Завсталь. Хотим узнать, когда будут соблюдаться местной властью законы РФ. Какие, какие законы? Законы РФ. -а. И sí. Зараз вам нагадаем Я просто хочу напомнить, что юридические нормы Это не заповеди Христова И не скрижали Моисеевы Знайдете скрижали, приходьте Наш Бог Наш Иегова Дал вам эти 15 Эти 10 заповедей И остановить беспредел ДНР в нашем городе ДНР вообще Нас ущемляет вопреки Конституции Российской Федерации. Ну чушь какая-то. Я ни разу не видел прямых каких-то доказательств. Власти республики на месте снесенных домов строят и продают их в ипотеку. Да дед в курсе, чего вы кричите? Да, да, да. Жилые да. дома в том же Мариуполе мы строили за 4 месяца с полным заселением. Потому и, что также использовали и, проекты и, повторного и, и. применения. А По я почувствовал повтор... гордость за строителей, честно вам скажу. Бо дед же сам строитель. Я вот в стройотряде работал, мне была присвоена квалификация Плотник четвертого розряду. Я до сих пор кажу. До речі, тим, що дід бомбив Маріуполь, він теж пишається, бо він же в свій час таксистом підробляв. В таксі ні. Дивіться, фінальну серію його циклу такси ще й бомбила. Спойлер! Напомню, о що ми тоді говорили: о в України, о, о, о демілітарізації. Міняють адреса і кадастрові номера. Наш район самый пострадавший в результате СВО. 48 домов снесены. Тысячи людей хотят знать, когда на месте наших снесенных домов начнется строительство компенсационного жилья. Но вам самим не соромно? До царя с такими дребными питаннями звертатися, Коли перед ним стоят большие исследовательские задачи, их нужно последовательно выполнять. Речь прежде всего о скорейшем возобновлении нашей лунной программы. Зара, Зара, летак так и ведразу на месяц. Так что работать нужно. И возможности для реализации всех наших планов имеются. Кто будет на чем летать и специалистам, и летчикам? Он вы там про свои квартиры думаете? а о великом. О миссиях на другие планеты Солнечной системы, о развитии российских космических обсерваторий, которые уже помогают получать новые факты об эволюции Вселенной. Но, конечно, нужно идти дальше, покорять новые рубежи. И прежде всего, освоение космоса должно стать гораздо более значимым фактором национального развития в целом. А зараз уникальные кадры. Ви побачите, як космічні війська, які готуються боротися за Марс, вже борються за снікерс зі смітника. Покорителі космосу сьогодні є для нас прикладом в рішенні задач укріплення технологічного суверенітету. Відкривають десятки звзд. на самом краю нашей галактики и объекты в отдаленных от нас звездных систем. Тут не давиться Дивиться, яку зирку открыв. Все беем, красим, мы готовимся к учебному году. Но когда мы выходим в сентябре, у нас снова все вот так же, потому что все течет. Шучу? И все это рушится. Все сыпется. Морозы у нас тут холодно. Со всех щелей дует. Как наши космические корабли бороздят Простори Вселенной. В таке непростое время развиваем науку в космос. Двісі. А це мої зірнки, які підтримують цей канал. Дякую вам за це. Глянь на зірочки і зіскай. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. Але космічні програми то лише частина прогресу. Победители нареште пошли по шляху инноваций. Ждает тот, кто э, открыт, больше открыт для инноваций. Давай, я передернул. Это же добро, что на России на маньяках трансформер. трансформеры. Трансформеры, я не понимаю даже, что это такое, понимаете? в соответствии с традиционными российскими духовно-нравственными ценностями. Они нацелены на скрепные инновации, такие как... Як... То есть так называемая матка, авиаматка. В <говорит> самом безопасном месте что-то стало. Город, наверное, самый защищенный в этом смысле город в России, а может быть и в мире даже. Разорвало все, стекла все повылетало. Заткнитесь, твари. А как же Бронёвана пливка. Правительство моментально выделило миллиарды, на которые была закуплена бронированная пленка, которая обклеена, в частности, стекла, поэтому поражающий эффект от разбитых стекол минимизирован. Схоже треба больше плівки. Ну, якщо обжеш. Батюшка глава <свистит> нам выделит сказны. Балконные рамы, ну, нет, а сколько этажей в доме? Ну, 10 получается. А вы на каком же? Вы на седьмом. Ага. И какой подъезд получается упал? Второй, второй. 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 А вы в каком? Во втором. Вы... Ну, что тут скажешь? Боже, царя храни. Это какой-то одище. Мы не успели оправиться от вчерашних событий, как у нас опять нас обстреляли. Ой, тика не треба брехати. Умпалум почетко сказала. Жизнь страны изменилась невероятно. А что говорить о безопасности? Ты выходишь в любой российский большой город. Идешь по улице, гуляешь. Тебе светло, безопасно. Чисто. Ну, про Москву я уже вообще молчу. И, ну, вы это могли видеть в прошлом ролике, как мы снимали ролик, и как раз все это случилось в процессе. Вот, если не видели, можете посмотреть. И самое страшное, у нас прямое попадание в дом. Это просто... Слов нету. Он... Ну, то нічого. Рагозін зараз вам підкаже, як правильно назвати падіння авіабомби на вашій новомові, жорстка посадка. Там все всі сьогодні жорстка посадка. Тому слово посадка м'яке слово. Воно смягчає напряження в подачі контенту. Хоча версію про те, що це Сахар Чайковський. Я бы на ведь металлом И Чайковский в черном чае и кофе, чтобы в час пробуждения поднять настроение. Доброе утро, дорогие друзья, точнее, совсем не доброе. За час пробежки в третий раз объявляется ракетная паста. Чайковский. Для чая, для кофе. И для навчань ФСБшники. Думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар. Головное на России – это Стабильность, Ну. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб. Просто по плану, вот по графику. В нашем президенте Владимир Владимирович Путине родился мой сын в 2022 году. При нашем президенте он учился в кадетском корпусе имени Александра Невского. При нашем президенте он закончил технику. При нашем президенте он пошел в армию на срочную службу И при нашем президенте он погиб. Не, ну, что тут скажешь? Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель – мужика. Так меня учили 17 лет. Это отдать свою жизнь за родину. А, еще одна. Путина не выбирают. С ним живут и умирают. Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить. Погибнуть за родину. Але, цей орк какой дивний і И обрав бути нещасним. несчастным. Ну, так, читай Библию и всегда молись. Да, я читаю Біблію. не случилось, в любом случае, зустрітимся у Господа. Замість того, чтобы відстоювати росіянські ценности. Этим ребятам, которые видели в школах туалеты, где вместо двух помещений для девочек и для мальчиков три помещения для девочек, мальчиков и гендерно-нейтральных, не нужно объяснять, какие ценности мы отстаиваем. Або счастливо вдобривать наш грунт. Он выбрал... Мерзость, Ненавижу. Со мной ничего, я приеду домой, не переживай, обещаю. Все. Она реально не верит, что она реально думает, что тут, короче, вот стоят над тобой пулеметчики с этими и все. И... И главное, все же хотят для него добра, его мать, пропагандисты. Он уже мог бы быть святым. Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в царство небесное. Он святой. Все нормально. Мама обещает. Мам, ну ты меня знаешь. На меня посмотри. Я знаю, что мы встретимся у Господа. Мы бы тоже с вами заслужили смерти, потому что мы часто бываем непослушными, Сережа. Бывает, что ты непослушный? Вот мама тебе что-то или папа говорит, а ты своими делами занят. Ты только молись и покайся, и исповедуйся. Мама, какого Господа? Я приеду домой. Домой. В Библии написано, что уже скоро Господь придет. Уже очень скоро. Так что, сынок, мы в любом случае там встретимся, что бы ни случилось. Его мать, как Доминик Торетто, как бы он жил на России. Самое важное. Вчасно отримать ладу. Пам'ять у Сейді Гурі купили. Новеньку машину. Ну і що ж, на цьому парад крінжу оголошую закритим на сьогодні. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Ви дуже витривалі. Ну і все. Все буде Україна!